Друзья, всем привет! Сегодня будем говорить о 220-м Мерседесе с мотором 112-м. Постоянный стук на холостых, на прогретом, на холодном без разницы. Сегодня стучит на холодном, завтра только на горячем. Езжу уже давно с этой проблемой. Уже как купил машину, так все это ухудшалось, стучал громче. Масло мотор не расходует, тяга хорошая. Вот. Сколько перечитал формов, перелазил, и все если кто-то капиталил мотор, проблема не уходила. В основном покупает японские моторы. Так скажем, посмотрел теоретически, как устроен здесь гидрокомпенсатор. Есть большая вероятность, что как раз вот он не регулирует у нас гидрокомпенсатор тепловой зазор, из-за этого такой стук. Потому что стук очень напоминает звук клапана. Что я буду делать? Диагностику я провел, стетоскопом послушал, у нас примерно стук на 5-6 цилиндре. Вот. Чем под нагрузкой еще лучше слышно этот звук, чем нежели просто машина стоит на холостых. Бывает, просто заведешь, прогреется до 90, все нормально, холодный, в смысле на драйв не ставишь, все тихо работает. Включаешь на драйв, сразу появляется стук. Вот, сейчас я его продемонстрирую, этот звук, и буду менять гидрокомпенсаторы на 5-6 цилиндре, где самый отчетливо я слышу этот стук. Мыть именно 5-6 цилиндр гидрокомпенсатора я не буду, поменять только на новый. Купил Инна, я так понял, это типа оригинал идет у Мерседеса. Сейчас будет минимальное вложение, это чтобы понять, все-таки стук оттуда идет или нет. Сопутственно мы помоем рокеры, крышку распредвалов, крышку клапанов, пока маслосъемные колпачки менять не будем. Если же проблема с стуком будет у нас вылечена, так скажем, тогда мы займемся еще заменой маслосъемных колпачков, потому что все мастера, которые я разговаривал и которые на форумах сидят, так скажем, все говорят одно, это стук юбки поршня об цилиндр, соответственно, лечится только капитальным ремонтом. Эти моторы капиталить, это даже с учетом того, что ты его ремонтировать будешь сам, только расточка и все запчасти выходят уже ближе к 150 тысяч рублей. Японский мотор можно взять за 60 тысяч. Соответственно, такие моторы ремонтировать в нашей стране, в наших условиях смысла нет. Так что сейчас пытаться будем выяснить, кто у нас стучит, и, соответственно, если сможем, выиграем эту проблему. Ладно, сейчас я мотор заведу, будете слушать. Я на кадре не буду. Когда я буду включать драйв, будет самое отчетливо слышно этот звук. Когда поездишь немного, этот звук становится немного громче. Сейчас поставим на драйв. Вот отчетливо слышать. По всем наблюдениям, мое мнение, что это все-таки стучит гидрокомпенсатор. Есть такой старый анекдот. Человек подъезжает в автосервис, даже не анекдот, а история. То, что у него там что-то стучит, гремит, но когда подъезжает в автосервис, этого звука нет, все отлично, все нормально. Ему говорят, приезжай, когда начнет стучать. Вот, соответственно, и здесь сейчас машина прям ни в какую не хочет изображать этот звук, который я слышал, даже буквально вчера заводил. Вот. Вы его слышите, просто он бывает еще гораздо громче. Итак, начинаем разбор клапана крышки, снятие катушек зажигания
и всего попутного. Так, модуль я снял, не стал показывать, как я мучился над этими проводами, все геморройные тут. Продолжим дальше разбирать. Патрубки надо будет тоже вот все.
крышка клапана снята. Так, что у нас тут? Я думаю, конечно, все пострашнее будет, погрязнее. Ну, в целом все нормально. Так, теперь нам надо открутить именно башку. Ой, башку беру. Вот эти болты распредвальные. И будет дальше видно, что у нас происходит. Приступим дальше крутить. Стараюсь действовать инструкции, откручиваю по схеме, так скажем, и закручивать, соответственно, также буду. Вот как бы у нас левая, правая башка распредвала. Вот здесь пронумеровано, как откручивать, закручивать, в каком порядке. Потом болты нужно все будет промерить. Ой, сейчас не помню, сколько они там должны быть. Ну, если они вытянулись, их придется менять. Ну, по Mercedes рекомендует менять.
остался у нас. Возьмем коробочку, чтобы их сложить. Ну и самое ожидаемое, пытаемся снять наш постель распредвала. Вот она и снимается. Так, и что у нас здесь? Все относительно более-менее. Как бы думал, что здесь похуже будет гораздо. Так, ну чё, сейчас помоем распредвал, будем смотреть гидрокомпенсаторы. Так, здесь в данном моменте мы закончили разборку. Так, вот наш постель распредвалов. Так, вот наши гидрокомпенсаторы. Так, все это дело сейчас будем мыть. Выбивается у нас, точнее, демонтируются у нас гидрокомпенсаторы. Вот через это отверстие ставится сверло или прутик, там, по-моему, около 2 миллиметров. Сюда ставится какая-нибудь головка, там, допустим, и ударом молоточка не сильно выбивается. У нас получается вот эти вот гидрокомпенсаторы. Ну, как бы сейчас попробую продемонстрировать на одном, что ли. Так, я подставил головочку под наш рокер, взял сверлышко, не знаю, не мерю, приблизительно взял. Еще надо. Прошу прощения, камера у нас. Так, это у нас получается выпускной на 6-м цилиндре. Вот мы его сняли. Вот наш гидрокомпенсатор. Вот как бы все. Сейчас я все так проделаю, сниму. Главное их не перепутать, потому что у них высота разная, короче. Насколько знаю, вот это, по-моему, отверстие на впускных и выпускных отличается. Но надо сравнить. Я в интернете читал, что они отличаются. Ладно. Все, как бы на этом все пока. Сейчас пока буду заниматься промывками и тому подобное. Так, все гидрокомпенсаторы я снял. Сделал тут карту себе планшетик. Подписал на всякий случай, чтобы не перепутать. Получается, вот это мы все меняем. Это оставляем, ну, пока что так, бюджетненько, так скажем. То есть экспериментировать будем, ну, по-моему, все, конечно, потому что они могут быть исправными. Насколько я понял, они особо не изнашиваются, только засираются грязью. Вот. Сейчас это все дело будем мыть, по постели. Все отправим мыть, клапанную крышку, болты все. Вот. И потом покажу, как я их буду собирать назад. Вот. Купил гидрокомпенсаторы тоже. Новые. Тоже именно. Поштучно набрал. Сейчас пошли такие магазины
никто не хочет продавать поштучно, он бери комплектом. А комплект продается на V8. Соответственно, у вас останутся лишние. Они продаются вот по 8 штук. У нас получается сколько там? 12 впускных и 6 выпускных. То есть вы покупаете 8 выпускных, 2 остаются ни туда, ни сюда. И, соответственно, покупаете 16 впускных, и у вас остается 4 ни туда, ни сюда. Потом вот так, то есть только поштучно продавать, может быть, кто-нибудь когда-нибудь купит. Ну ладно, хоть некоторые магазины нам продают поштучно, и как бы это радует. Ладно. Будем мыть все это дело. Приступим. Итак, забрал я один гидрокомпенсатор. Как бы здесь ничего сложного у нас нет его разобрать. Сейчас. Так, здесь деталей получается у нас немного. Это шарик. Две пирожных пружинки, одна вот маленькая, на самом деле, вот такая вот вещица. Так, и чем все-таки они отличаются, я наконец-то понял. Выпускной от выпускного. Вот, присмотритесь, вот у нас гидрокомпенсатор, видите, отверстие глубокое. Вот, пожалуйста. Это у нас выпускной. Присмотритесь, какое отверстие здесь. Это у нас выпускной. Тот впускной был, это выпускной. Соответственно, здесь это проем совсем не глубокий. Вот. Сейчас промою 4-го цилиндра гидрокомпенсаторы, соберу их и буду собирать обратно. Так, ставим новые гидрокомпенсаторы на место. Ну, примерно одинаково, что я у себя в гараже подобрал трубочку, которая, так скажем, идеально садится вот на эту юбочку. Вот на эту вот. Вот у него стопор здесь есть, у гидрокомпенсатора. Вот сейчас. Вот маленькое колечко. Все, ставим его на место. Прошу прощения. Сейчас. Такую шайбочку главное не забыть. Закидываем ее внутрь. И ставим наш гидрокомпенсатор. Все, мы его посадили. И так со всеми. Садим их на место и устанавливаем обратно. Итак, закинул я рокера назад, распредвал. Сейчас будем, он пока висит тут на одном болте. Болты по регламенту меняем, но мы проверили все свои. У нас все в норме. Надеюсь, что это ни на что не отразится. Так, устанавливаем. Отверстие, где вот резьба под болты, обязательно нужно
продуть там, промыть, я не знаю. Ну, продуть, промыть точно не получится. Соответственно, только продуть, потому что там грязи, масло туда натекает. И при закручивании есть вероятность большая, что вы повредите резьбу. Вот. Пока наживляем наши, получается, все болты. Потом будем затягивать. Немножко отсмыслили и закручиваем. Пожалуйста, затягивай. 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 Итак, взяли мы советский динамометрический ключ, отцовский. И начнем протягивать. 7-8 ньютонов написано, так я так понял, это примерно 1,2-1,5 килограмма. Каждый болт надо протянуть и 90 градусов. Значит, сначала как протягиваем все болты по кругу, ну, по схеме, и потом протягиваем каждый на 90 градусов. Погнали. Надеюсь, все пройдет нормально.
Так, теперь все это дело протягиваем на 90 градусов. Поехали опять же. Первый. Так, первый. Есть. Есть. Так, третий, четвертый. Четвертый, пятый. Так, шестой. Так, шестой. Все болты протянул. Что мы дальше делаем? Сейчас готовим клапанную крышку, прокладочку. Все, собираем в обратном порядке. Так, продолжим. Я пока пойду приготовлю прокладку. Так, ставим назад крышку. Сейчас быстренько протру по месту, где может маслом текло.
закончили. Шланги отдельно. Так, теперь катушки зажигаем. Верно, а? Видно, да. Продолжим. Следующий. Следующий. Так, теперь проводочки. Так, есть такое дело. Так, теперь убираем все лишнее. Уже какое-то время, чтобы примется, прокладчик встал, и будем пробовать заводить. Че, с Богом, заводим. Гидрокомпенсатор один стучит отчетливо. Вроде становится потише. Надо дать поработать. Ладно, пока пускай работает. Сниму после прогрева. Так вот, короче, поменял я гидрокомпенсаторы на 112 моторе. В общем, короче, чуть печально, короче. Мотор, не знаю, лучше, не лучше стал. Надо поездить. Ну, смысл тот же. Звук тот же остался. В общем, короче, предполагаю, что мысленно я уже готов. Буду разбирать мотор. Ну, это, наверное, конечно, ближе к лету. Смотреть задиры, все, короче, дефектовать. И, скорее всего, я его буду капиталить. Тут больше интерес именно механика, так скажем, поэтому о замене мотора на японский контрактный как бы мне не очень интересно. Скорее всего будет точиться, растачиваться, судя по интернету, по форумам, что у всех задиры, соответственно, скорее всего здесь аналогичная ситуация. Но прежде чем этим заниматься будем максимально искать доступ, прежде чем мотор забрать. Где-то на форумах встречали, что гидротрансформатор даже стучал, то есть будем максимально искать доступ. А далее посмотрим. Ну,
разборка ближе к лету. Всем спасибо за просмотр. Единственное, что вам видео это поможет, это как легко заменить гидрокомпенсаторы